надеюсь, за день вторая часть это считается нормальным. Просто я случайно выключил свой планшет и так получилось, что у меня запись сохранилась, но я закончил ее. Короче, я решил не пропадать добру, поэтому решил снять еще раз. Ощущение, как будто бы я раз я случайно остановил запись. Сейчас у меня нет что сказать. Это я не знаю, да, я призову, но мне надо сделать что-то. О, есть. Эти 2 серии за этот день получились немножко бледными. Но все равно Ладно, с вами пробежусь-то.
я вже в бешенстве. Да! Большой пол. Понял. Угадайте, кто я? Хватит! Эй, кто-то пляшет! Все, кто хочет денег, много получать. Вообще так, конечно!
ладно, для таких 2 видео тут уже всем пока. Ай, да ладно. Пока. Видео. Что у вас там?